Всем привет! В 8 утра по Москве Мот Александр с нами поделился Т4 юнитами Гундабада, которые выйдут. Здесь можно тоже зайти в русскую группу в официальном Дискорде, посмотреть, почитать, что люди пишут. Давайте вкратце сейчас посмотрим этих юнитов и вообще на что они будут способны. Юнит будет называться Warlord, 50 в отряде, и смотрим дэмэдж. Дэмэдж будет 50-60. То есть это дамаг на уровне снага, но у снага 6.66, а здесь же разброс 50-60, то есть мы будем бить практически всегда с максималкой. Далее, здоровье 90, это как у кавалерии, потому что здесь у снага всего лишь 72 здоровья. Защиты 10, если сравнивать со снага, у снага 37, но в любом случае нам придется разгонять защиту с помощью артефактов, с помощью каких-то навыков у героев, но в любом случае до 50 примерно мы должны в любом случае поднять, потому что от 10 до 20 10 защиты дают 7% снижения физурона, и дальше после 20 до 50 по 6% за 10 защиты. Далее, смотрим скорость. Скорость у нас будет 50. Это сейчас самая маленькая практически скорость среди орков. Вторые идут на 55 скорость, это у нас крушители. Ну и осада 35, ну осада нам здесь не интересно. Что мы будем делать с этими героями, вообще как они работают? Давайте сейчас посмотрим еще пассивки и продолжим дальше думать. Первая пассивка обычной атаки игнорирует 50% защиты цели. То есть здесь мы сразу понимаем, что тяжело бронированные цели по типу гномов будут очень хорошо отлетать. И далее посмотрим второй их пассивный навык. Обычные атаки, если присутствуют в армии противника как войска ближнего, так и дальнего боя, то он бьет сразу по всем с уроном 100% дамага. То есть, если мы нападаем на врага, у него есть и дальний, и ближний бой, этот юнит сразу бьет двоих. И после этого, я думаю, понятно всем становится, почему у них 50 скорости, потому что благодаря их пассивным навыкам эти юниты очень жесткие. И им остается только разогнать скорость и защиту, взять правильного героя, и можно с помощью этих юнитов очень хорошо убивать любые цели. И давайте рассмотрим под этих юнитов героев. Первый герой это 100% будет Готмак. Из оружия очень хорошо зайдет черный молот, потому что он дает урон оркам плюс концентрация мощь. Но из фиолетовых есть меч, к сожалению, его нету, который тоже дает урон ближнего боя. По нагруднику идеалом здесь будет доспех наемника. Он дает мощь, а также самое главное защиту ближнего боя и скорость армии ближнего боя по пятерке. То есть этот доспех будет идеален под этих Т4. Ну и также стойкость солдат на снижение урона тоже зайдет идеально. Второй вариант есть это взять костяной доспех, он дает мощь, концентрацию, но здесь, к сожалению, только защита. Поэтому лучше всего, конечно же, взять доспех наемника. Далее, по шлему можно взять закрытый шлем, также он идет на мощь, ну и самое главное, что он повышает урон. Но, к сожалению, этот урон может прокнуть на другой тип отрядов, поэтому здесь мы можем уже брать либо ужасающий шлем, либо специальный шлем легендарный для орков, который дает иммунитет к станам. И по украшению барабаны здесь зайдут очень хорошо, потому что они дают плюс 3 урона в ближнем бою. И здесь есть бонус, который как раз тоже нам дает скорость армии ближнего боя. То есть барабаны нам нужны с этим бонусом. У меня, к сожалению, сейчас их нет, но придется его выбивать. То есть даже благодаря барабанам, если они будут покрашены на 5 звезд, у нас уже будут юниты ходить со скоростью не 50, а 62. Плюс, если у нас еще будет прокачан легендарный нагрудник, доспех наемника, то здесь еще тоже сразу будет плюсом, плюс 5 даже на первом уровне. То есть уже будет в районе 67 у нас скорости, и они уже не будут такими медленными. То есть мы можем им легко разогнать скорость с помощью артефактов. Но опять-таки, как легко, если все-таки это легендарные шмотки, их нужно выбивать, донатить и прочее, но здесь уже как пойдет. И еще, кстати, забыл сказать, очень хорошо будет смотреться и сведение счетов на данном герое, на Готмаге, потому что также дает урон армии, ну и плюс дает мощь и скорость. И перейдем к титулам. Самый основной здесь тоже титул будет дисциплина. Плюс 35 защиты, это у нас уже будет 45 защиты
у наших юнитов, благодаря еще доспеху наемника, либо бюджетный вариант можно также рассмотреть, это гоблинский доспех. Гоблинский доспех тоже дает защиту, но он не дает скорости, поэтому здесь уже будем играть своего рода от дефа. Поэтому есть разные варианты, но благодаря первому помощнику 35 защиты, это очень хорошо, то есть у нас уже будет там больше 50 брони. Поэтому Готмак под этих юнитов зайдет просто идеально. Ну и благодаря тоже лейтенанту Моргула в 3 раундах в начале боя плюс 60% урона, учитывая, что у нас еще юниты бьют по 2 целям, если есть ближники и дальники, плюс игнорируют защиту, благодаря этому титулу они будут очень большой урон наносить. Но здесь тоже еще не стоит забывать о орочьем вожде, который также дает еще плюс 14 скорости. То есть у нас там будет благодаря барабанам и доспеху наемника как минимум 67 скорости. Плюс еще здесь 14, и мы можем спокойно разгонять как минимум до 80, там, от 75 до 90 где-то скорости мы можем очень легко поднять. Но опять-таки легко, все зависит от доната. Если free-to-play, то благодаря орчему вождю у нас уже будет скорость 64, и с этой скоростью уже можно играть. Поэтому Готмак будет лучшим, на мой взгляд, героем, который будет хорошо заходить под данных Т4. А второй герой очень хорошо заходит, это посланец. Благодаря посланцу мы также имеем увеличенный урон у орков, плюс имеем уныние, что по нам снижается урон, то есть мы будем терять меньше юнитов, а также тоже есть орочий вождь, который также снижает урон по оркам и увеличивает их скорость. Да, он не дает защиту придется разгонять артефактами, но в любом случае у нас из-за уныния, из-за снижения урона уже будет проходить урон меньше. Но и топ-1 среди легендарных героев Т3, это, конечно, король-чародей, вкачанный через координатора, который также можно вкачать через владыку Минос Моргула. Если мы даже играем за Гундабад, у нас нет тварей, но в любом случае, хоть этот бонус работать не будет, но беспорядочное отступление на снижение защиты, плюс уныние сделают свое дело, потому что нам Назгул будет не нужен, если мы будем играть через них. Но здесь также можно вкачать, как и раньше, взять алхимиков, взять черного капитана, но и дополнительно взять к этим алхимикам Т4. То есть здесь уже можно будет по-разному поиграться и посмотреть, что будет лучше. Ну и самый бюджетный вариант, это, конечно же, взять нашего Горбага. У Горбага также увеличен урон орков, ну, я думаю, сами знаете, плюс бешенство увеличивает урон, также есть снижение получаемого урона оркам, ну и, конечно же, орочий вождь, который дает скорость для наших орков. Защиты также у него нет, которую он дает, поэтому придется ее разгонять артефактами. Но и бонусным героем здесь можно рассмотреть Курвана. Курван очень хорош, также будет против гномов. И у гномов есть навык коррозия брони, который дополнительно снижает на 35% защиту цели, то есть игнорирование. И поэтому, если у нас есть 50% игнора брони у наших юнитов, плюс еще 35%, итого 85% снижения защиты цели. То есть мы будем практически бить по нулевой броне. То есть урон здесь будет колоссальный. И вкачивая катастрофу гномов, мы также увеличиваем урон по гномам. Плюс мы можем вкачать катастрофу эльфов, потому что мы будем рядом с эльфами находиться. То есть первые 2 титула зайдут идеально для этого героя. То есть Курван, возможно, очень хорошо заиграет за Гундабад, потому что нас окружают именно только гномы и эльфы. А под их Т4 тоже, они будут хорошо заходить. Ну и плюс можно взять катастрофу людей на всякий случай, потому что все-таки людей никто не отменял, ни катафрактов, ни прочую конницу, поэтому здесь уже можно будет также поиграться с титулами и навыками. Но в любом случае коррозия брони здесь тоже, я думаю, зайдет очень хорошо. Но, к сожалению, у нас нет никакой защиты, поэтому у нас защита будет качаться тоже только с помощью артефактов. И еще есть один вариант, не знаю, кто им будет играть, но, возможно, здесь также применим Шаград. У Шаграта есть также снижение урона при защите, правда, она работает, но не
не суть. У него есть дисциплина на 35 защиты, то есть мы очень хорошо бафнем по защите этих Т4. И страж Киритунгла, такой же, как у Горбака, мы даем 30% урона, плюс имеем иммунитет к безумию, а также бешенством повышаем еще больше урон. То есть благодаря этим навыкам и титулам Т4 на Шаграте тоже могут смотреться очень хорошо. Ну и плюс Шаграт еще сам может наносить урон. Поэтому кто качал Шаграта, можете его пробовать. Я думаю даже, что Шаграт будет лучше Горбака. Почему? Потому что у него есть защита. Благодаря защите и большему снижению урона этот герой, возможно, лучше заиграет даже, чем Горбак. На этом у меня все. Обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите свое мнение в комментариях по новым Т4, по Гундабаду. И подискутируем, подумаем, что еще можно, какого героя использовать под эти войска. Всем хорошего дня, всем хорошего настроения и здоровья и всем пока.